Ребята, оцените теперь лодку. Какая была и какая стала. Смотрите. После капитального ремонта и после мойки. Вот я ее уже помыл. Смотрите, вообще идеальная лодочка. Вот прям идеальная. Чистенькая, красивенькая. Вода осталась. Ну вот как в принципе выглядит лодочка. Как человек спрашивает, сделать или продать, проще купить новую. Ну вот сами решайте. Стоимость ремонта лодки будет 40, максимум 50% от стоимости новой лодки. А сами думаю, вот новая лодка, считаешь? То есть, если она новая стоит 4000, да, лодочка, 2,60, то ремонт обойдется, ну, в пределах 2000 гривен. Это если она в очень плохом состоянии. Но я считаю, что лодка стоит внимания. Все, всем пока.